Всем привет! С вами София, и сегодня видео у нас... Не то сказала. Сегодня обо мне видео 10 фактов обо мне. Значит, сейчас я вас переставлю, а то здесь как-то солнечно. Ну да, сейчас весна же наступает, с весенним днем, кстати. С весенним, порой какой-нибудь. Так, мою комнату нельзя. Сейчас переставлю, куда мы всегда снимаемся. Ой, здесь шторы надо закрыть. Сейчас я вас поставлю. Я сейчас возьму блокнот и буду записывать все факты, которые у меня есть. Конечно, наверное, будет больше 10 или меньше. Конечно, первый факт будет то, что я люблю запускать самолетики. Вот такой самолетик я сделала в форме птички. Он очень хорошо летает. Короче, если он полетит, как-нибудь запустим. Так. Вот так вот. Ну, видите, как он полетел, конечно. Вот. Так, ой, я ручку не взяла. Вот, смотрите, вот у меня есть блокнотик, да. Сейчас в него запишем мой факт. Первый факт у нас был то, что я люблю запускать самолетики. Ой. Самолет. Ну, это там мультики шли ко мне, там приходила там младшая сестра, смотрела мультики, старались еще. Так, запускать. Летики. Люблю запускать самолетики. Сейчас я сделаю тише. Этот мультик. Так, где у меня здесь? Наконец-то. Люблю запускать самолетики. Так. Я уже придумала второй факт. Еще, мои дорогие, еще один факт, то, что я люблю шиншилл. Шиншиллы это не кролики, это такие животные. Наберите в интернете, посмотрите, они очень милые. Это мой домашний питомец, это Боня. У нее еще есть... Боня? У нее еще есть этот, как его там, муж. Его зовут Шар. Шар, шиншилла. Он беленький. Вот такая Бонька. Это настоящее животное. Я не говорю, что это игрушка. Это Боня. Боня, пошевели. Боха. Боха. Ну, это шиншилла, короче. Так. Боня, не уходи, тебе нельзя уходить. Я просто чихаю. Вот, все. Люблю шиншилл вот так. Сейчас отнесу нашу Боню на место, потому что она здесь может накакать, конечно. Они такие какательные. Tретий факт обо мне, то, что я люблю шипучки очень. Еще хочу вам дать предупреждение. Еще, на моих видео есть комментарий Даша Ро, да? Это Даша Ро, это моя одноклассница Даша. Она очень... у нее, вы знаете Марьяну Ро? Вот Марьяна Ро подписалась Ро, потому что у нее фамилия Рыжкова. И вот, а у Даши, этой, которая моя одноклассница, у нее вообще не такая фамилия. У нее Азарова фамилия.
Конечно, чуть-чуть смешно выглядит. Ну, вот такой вот. Вы не слушайте ее, она написала, что я фигню снимаю. Она вообще какая-то. Ладно, давайте не будем о плохом. Короче, я люблю шипучки, да? Люблю шипучки. Так. Люблю. Я знаю, что я глупо смотреть, когда пишу. Я уже это уже 100 раз говорю. Шипучки. Люблю шипучки. Это такие конфетки. Давайте я одну съем. Я еще чупа-чупсы люблю, но поверьте мне, шипучки я больше люблю. У меня здесь в данный момент нету пока чупа-чупс. Вот такая шипучка. Здесь обратите внимание на конфетку. Здесь, ну, вам, наверное, не видно, потому что это кадр. Вот, обратите внимание, там есть такая вот беленькая штучка. Вот это вот такой порошок, который шипит. Обожаю шипучки. Четвертый факт. Вот такой. Вот. Мой четвертый факт, то, что я люблю пони. У меня есть почти вся шестерка пони. Мне только рарити надо купить. Вот. Мои поньки. Это Applejack, Флоттерша, Искорка, Радуга, Дэш, Пинки Пай. Вот такие поняшки. И сегодня я кое-что вам еще расскажу. У меня в какой-нибудь момент может зазвонить мой телефон. Там лежит. И сегодня я хочу вам еще рассказать, как делать самолетики. Я знаю, что вы не бойтесь, признавайтесь, пишите в комментариях, кто не умеет делать самолетики, потому что сейчас будет вот, ну, шанс на обучение. Берем, вот я вот у вас вот так сижу, да? Для меня вот это вот верхняя часть. Значит, берем два уголка, складываем вот так. Вот. Потом вот так. Вот эту часть, да, вот так складываем. После того, как мы сложили вот эту часть, мы складываем два уголка. Сейчас покажу как. Вот. Мы загибнули вот так. Теперь вот эту штучку, ну вот так было, и мы загибнули вот так. Что? Так, понялся? Вот эту вот эту штучку, висячку эту, цеплю вот эту, загибните. Теперь вот через эту штучку вот так вот согните. У вас уже получится основа самолетика. Мы загибнули так, и получилась такая основа. Мы уже почти сделали самолетик. Загибаем две вот этих стороны. У меня просто А3 лист. А3. Я из А3 хотела вот
самолетик попробую сделать. Попробую с вами. Блин. Вот самолетик у нас уже получился. Вот он, наш будущий пилот. Конечно, сейчас попробуем. Мистер Картошка. Блин. Это бесполезный самолетик. Делайте из маленькой бумаги, чтобы получался такой размер. Самый нормальный летающий самолетик. Ну, у нас получилось только 3 факта. Люблю запускать самолетики, люблю шиншилл, я люблю шипучки. Ладно. Это была София. Всем пока. До новых встреч.